Друзья, сегодня мы поговорим о 5 величайших проектах Китая, которые поразили весь мир. За последние несколько десятилетий Китай создал такие великолепные примеры строительного и инженерного мастерства, которым нет равных в истории. Будь то высекание горы, строительство дороги через океан или открытие космоса, Китай доказал свою мощь во всех областях. В сегодняшней дискуссии, без лишних слов, мы сразу перейдем к сути этих проектов, которые превзошли пределы человеческого разума. Да, первый грандиозный проект нашего путешествия – это плотина, замедлившая вращение Земли. Ее называют самой большой плотиной в мире, и она построена на одной из самых известных и длинных рек Китая. Длина этой плотины превышает 2000 метров, а ее высота поражает воображение. Главная цель этого проекта – навсегда остановить разрушительные наводнения на реке, из-за которых ежегодно подвергались опасности жизни миллионов людей, сотни деревень оказывались затопленными, а урожай фермеров полностью уничтожался. Чтобы избежать этой ежегодной катастрофы, китайское правительство решило построить прочную стену, способную контролировать этот неисчислимый поток воды. Но строительство этой стены было непростой задачей. В проект были вложены миллиарды рупий, и работы велись днем и ночью годами. В течение этого времени рабочие и специалисты преодолевали суровые погодные условия, опасные скалы и сложные пути. Когда плотина была достроена и в ней начала скапливаться вода, вес удерживаемой воды оказался настолько велик, что, по мнению исследователей, этот огромный вес оказал незначительное влияние на вращение Земли, и день стал несколько длиннее. Этот удивительный факт наглядно демонстрирует масштаб проекта. Еще одним из главных преимуществ этой плотины является то, что она стала крупнейшим в мире центром выработки электроэнергии. В ней размещены гигантские электрические машины и устройства, которые быстро вращаются под сильным давлением воды и вырабатывают достаточно электроэнергии для удовлетворения потребностей нескольких крупных городов и заводов. Друзья, говоря о строительстве мостов, сейчас мы поговорим о самом длинном мосте в мире, который преодолел земные расстояния настолько, что это поражает воображение. Этот мост длиной 164 километра построен между двумя крупнейшими и важнейшими торговыми городами Китая, чтобы сделать железнодорожные перевозки легкими, комфортными и безопасными. Вы можете оценить длину этого моста, просто взглянув на то, что если вы встанете на одном его конце, то другой конец будет находиться в нескольких милях от вас. В строительстве этой грандиозной дороги участвовало более 10 тысяч высококвалифицированных специалистов и трудолюбивых рабочих, и она была завершена в кратчайшие сроки, всего за 4 года. Это необычная дорога, этот мост построен не на обычной земле, а над глубокими озерами, опасными болотами и мягкими грунтами. Он построен настолько прочно, что с легкостью выдерживает даже самые сильные землетрясения и разрушительные ураганы. Под мостом возведены тысячи прочных и тяжелых опор, которые были заглублены в воду и болото, так что мост не сдвинулся с места ни на дюйм. Когда по мосту на высокой скорости проезжает самый быстрый поезд, пассажиры чувствуют себя так, словно парят в воздухе, а прекрасные природные пейзажи внизу делают их путешествие еще более очаровательным и запоминающимся. Роль этого моста крайне важна для стремительного развития экономики Китая, поскольку он сократил время в пути между двумя крупными торговыми центрами с нескольких часов до нескольких минут. Таким образом, перемещение товаров, бизнесменов и обычных людей стало намного проще, что оказало прямое влияние на процветание и развитие страны. Уважаемые зрители, третий крупный проект Китая равносилен изменению законов природы. Всем хорошо известно, что вода всегда течет сверху вниз, и это закон природы, но Китай создал настолько удивительную систему транспортировки воды с одного конца Земли на другой, причем на большие высоты, что это изменило историю каналов и маршрутов. Физическое строение Китая таково, что его южная часть изобилует дождями и реками, и здесь огромное количество воды, в то время как северная часть, включающая крупные города и густонаселенные промышленные районы, довольно засушлива, и там наблюдается острая нехватка воды. Чтобы навсегда решить эту давнюю проблему, китайское руководство запустило, казалось бы, невыполнимый проект по переброске воды с юга на север.
Это не обычный или небольшой канал, это сложный маршрут длиной в тысячи километров, в котором проложены длинные туннели внутри высоких гор и установлено чрезвычайно мощное оборудование и насосы для подъема воды на большие высоты. На многих участках этого маршрута воду приходится отводить непосредственно под другими природными реками, для чего были построены удивительные подземные каналы и туннели. В этот беспрецедентный проект были вложены огромные государственные средства, работы ведутся круглосуточно на протяжении нескольких десятилетий, и некоторые участки до сих пор улучшаются. С тех пор, как эта система начала работать в обычном режиме, многовековая проблема нехватки воды в северных регионах практически решена. Миллионы людей получили доступ к чистой питьевой воде, а урожай фермеров начал получать достаточное количество воды без каких-либо препятствий. Этот проект является самым крупным и наглядным примером того, что если правительство искренне заботится о благополучии своего народа, друзья, после того, как мы доказали свою мощь на Земле, мы теперь обращаемся к небу и космосу, где расположен четвертый удивительный проект Китая. Китай построил самый большой и мощный в мире телескоп для обнаружения звука в форме чаши среди пышных гор. Диаметр этого телескопа составляет 500 метров, что означает, что в его широкой части легко поместятся несколько больших игровых площадок. Он был построен в особом и изолированном месте, вдали от населения, где шум повседневной жизни, радиоволны и сигналы мобильной связи не могут мешать его чувствительной работе. Главная и важнейшая функция этого телескопа – заглянуть в глубины неба и уловить очень слабые звуки и сигналы, которые доходят до нас с других планет в космосе и звезд, находящихся за миллионы километров. С помощью этого эксперты пытаются выяснить, существует ли какая-либо жизнь, кроме нашей Земли, во всей этой бесконечной Вселенной, или мы совершенно одиноки во Вселенной. Уважаемые зрители, пятый и заключительный проект, пожалуй, является величайшим испытанием человеческого интеллекта, понимания и знаний, и это создание собственного искусственного Солнца. Настоящее Солнце, от которого наша Земля ежедневно получает свет и тепло, имеет особый естественный способ производства огня и энергии, при котором мелкие частицы сталкиваются друг с другом и высвобождают огромную энергию. Китайские эксперты разработали на Земле теплогенерирующую машину точно такой же формы и работающую по тому же принципу, которая по праву называется искусственным Солнцем. Главная цель этого чрезвычайно сложного проекта – производство электроэнергии и энергии, которые никогда не иссякнут, будут чрезвычайно дешевыми и не нанесут никакого вреда нашей окружающей среде. Большое спасибо всем за участие в этой познавательной беседе. Если вам понравился этот материал, обязательно поделитесь им со своими знакомыми и оставайтесь на связи с этой познавательной серией, чтобы в будущем мы могли регулярно представлять вам такие интересные и содержательные дискуссии без преувеличения. Всегда стремитесь узнавать что-то новое и заботьтесь о себе.